программа «Республика Лайф» с хэштегом «Дома» отправляется на Аксаковскую елку – мероприятие для особенных детей. Прошли праздники для особой категории девчонок и мальчишек и во многих районах Башкортостана. В Уфе Аксаковская елка проводится уже второй раз и традиционно в одном из красивейших зданий столицы – в Башкирском театре оперы и балета. Добрый день, извините, скажите, а что у вас в руках? Подарки для детей. А кому дарили? Ну, это, наверное, всем детям, которые присутствуют здесь на мероприятии. А что за книжки? Книжки очень интересные. Аленький цветочек. Аленький цветочек с яркими иллюстрациями. Детям понравится. Обязательно. Еще символично, как называется елка Аксаковская и кто автор. Сергей Аксаков. Аксаков, да. Все символично. Вы выступали перед детками сейчас особенными. Ну вот у вас такой огромный опыт. Как вам вообще Уфа вот в плане заботы о детках? Я думаю, что она может быть одним из примеров для России. Да? Конечно, отдельные такие праздники есть. Но так, чтобы это было так сконцентрировано, сделано так, как у вас в республике, я, честно говорю, не знаю. Есть елки в Кремлевском дворце, Доме Союзов, есть в Санкт-Петербурге. Но это встречи с особым запахом. И вот психологически это очень нужно не только нам, которые отдают, но и им, для того, чтобы они не чувствовали своего одиночества. Спасибо. Спасибо вам за хорошие слова. Спасибо. Здравствуйте. Помните, глава города Путин. А кто же не помнит? С Новым годом. Спасибо. Карина Владимировна, я вас на 40 секунд отвлеку буквально. Да, конечно. У вас большая программа сегодня. Закончится все где-то около 3. То есть и не только елочка здесь, еще и общение. Здесь для деток, общение было до елки, был аквагрим, фокусы, животные были даже у нас в этот раз. Такое общение очень важно для детей. Я увидела среди волонтеров вашего сына. Да. Не заставляли его? Нет, сам проснулся с утра, поставил будильник и приехал. Молодец, спасибо. Я, конечно, хочу поблагодарить, дорогие родители, прежде всего вас, дорогие детишечки, наши родные и любимые, чтобы всегда были радостные ваши улыбки и радость в вашем доме. И, конечно же, в ваших сердцах. Спасибо, дорогие гости. Проходите, пожалуйста, в зал. Ну, а вас, дорогие ребята, сейчас закроется наш волшебный занавес, и сказка начнется. Сегодня вы увидите замечательную сказку, которая называется «Щелкунчик».
Фрейдович, мы в театре оперы и балета «Аксаковская елка». Вы неоднократно встречались с родителями особенных деток? Здравствуйте. Вы неоднократно встречались с родителями особенных деток. Находите время для этого в вашем плотном графике? Это обязательная часть нашей работы. И более того, я всегда просил и своих коллег, что детям особенно надо уделять особенное внимание. Вот, собственно, чем мы занимаемся. А сейчас мы идем поздравить детишек. И хочу сказать одну цифру. У нас в республике особенных детей почти 20 тысяч. И вот данными мероприятиями, благодаря организации территории женского счастья, в этом году охватили елками 18 тысяч детей. Представляете? То есть каждый практически ребенок у нас. Дорогие наши зрители, вот и завершилась счастливо наша сказка. И я хочу пригласить на сцену главу Республики Башкортостан Радия Фаритовича Хабирова. Добрый день, дорогие друзья. Добрый день, родные наши. Я хотел всех поздравить с прошедшими праздниками, с Новым годом. Хотел всем пожелать хорошего настроения, здоровья, удачи. Вы знаете, я просто хотел сказать, что в республике вот всех детей, которые здесь сидят, и еще почти где-то 17,5 тысяч детей, мы вас очень любим на самом деле. И обещаю, что я сам лично, наше правительство, главы муниципалитетов будут вас всегда поддерживать, будут вас, знаете, вот на руках носить. В этом моя задача. И сегодня я хотел бы особые слова, самые лучшие, самые теплые слова, я не знаю, как их сказать, посвятить мамам детей, которые сегодня здесь сидят, которые находятся сейчас дома со своими детишками. Спасибо вам большое за то, что вы делаете. Спасибо за ваше мужество, за ваше терпение бесконечное. И я вам действительно хочу сказать, что я очень хорошо понимаю те проблемы, с которыми вы сталкиваетесь. Вот вместе мы их будем решать. И я хотел сказать, что сегодня вот проходит республиканская наша Аксаковская елка, а в целом по всей территории нашей республики в рамках Аксаковских елок, в рамках новогодних праздников почти 18 тысяч детишек получили поздравления от Дедов Морозов и от замечательных волшебных друзей. Еще раз вас с Новым годом, будьте здоровы, улыбайтесь чаще и знайте, что вы нам очень нужны и мы вас очень любим. Спасибо. Да, вот, Оскар. Вообще, во-первых, еще по коляскам, я разберусь, почему так, да? Спасибо. С Новым годом. Спасибо. Вас тоже к нам, в нашу компанию. Вы сейчас с главой общались, вы задали вопрос ему. Просьба у вас какая? Вот у нас это неудобные коляски, в автобус мы не можем садиться. У нас в Сипайлово мы живем, да, и очень это самое, автобусы такие, 110-й только мы можем ездить. Нам в школу надо, бывает, да, а мы не можем сесть, потому что одни газельки ездят, а газельки нас не садят. Бывает, что даже водители говорят: пожалуйста, выходите, не садитесь, мы вас выкинем с автобуса. Было такое, да. Поэтому, да. А какой маршрут, каким вы маршрутом пользуетесь? Это было в позапрошлом году, да, в шестой автобус. Ну, такие водители попадаются, конечно, но в основном хорошие. А как у вас фамилия? Камалетдиновы, мы все Камалетдиновы. А кто у вас мальчики, как зовут? Мальчики, да, не среди нас. Да, не среди нас. Сколько лет вам? 8. Не разговаривают. Да, они не разговаривают, да. Ну, вы сидели спектакль, смотрели? Да, очень понравилось. Вам большое спасибо, мы очень довольны. Ну, конечно, первый раз мы попали в такое мероприятие. Ну, очень-очень спасибо вашему правительству, нашему правительству. Очень спасибо. И вам, Спектакль. администрации, очень большое спасибо. Спектакль вообще понравился. Мы очень любим балет. Они вот, Костюмы красивые. да, костюмы очень красивые. Вам большое-большое спасибо. Вам спасибо, что вы такие мужественные. Всего доброго. Спасибо вам. Всего доброго. До свидания. Спасибо большое.
Альфредович, прошу прощения, вы сказали сейчас на сцене, что правительство сделает все, что возможно, чтобы помочь этим деткам. Да, просто у нас, знаете, один из больших проектов в этой части, это то, что мы начнем. Здравствуйте. Спасибо вам большое. Ой, пусть кто-то сфотографирует нас. Сфотографируйте нас, пожалуйста. Конечно, конечно. Вы такие красивые все. Спасибо большое, спасибо. Спасибо большое. Какой красивый. Как дела, говорят? Ничего, хорошо, вот выступаем, поем. Нормально? Потихонечку. Без тишины. Спасибо. Какой красивый парень-то. Откуда вы? Мы, а я с Уфы. Понятно. А елочка тебе понравилась? Да. Да? Ты первый раз на елке? Нет, у меня много елок было. Да что ты? А сколько лет тебе? 12. Ну, тут ты уже взрослый, конечно. Столько елочек было. А Дед Мороз тебе подарок принес? Да. Да? Что принес? Машину. Оскар Амирович, а для вас Новый год – это праздник? Вы знаете, конечно, праздник, безусловно, праздник прежде всего мечты, праздник желаний, праздник того, наверное, той радости, которую хочешь пожелать не только своей семье, своим близким, родным, но и, наверное, всем живущим на этой планете. А вот то, что в этих стенах, в стенах театра, оперы и балета такая елка, как вам? Это уже стало традиционной елкой. И ты когда видишь уже ребенка, выросшего на год, уже старшего, да, то становится, вот, на душе становится настолько отрадно, потому что ты уже видишь, что у ребенка горят глаза, что они готовились. Родители счастливы, улыбаются, у всех улыбки, у всех хорошее настроение. Не это ли радость, понимаете? Это великая радость нашего дома. А нам радостно, что и у вас глаза горят, и у вас улыбка. Да, Праздником спасибо. вас тоже. С вами хотят сфотографироваться, не будем мешать. Да, спасибо. Мы уже все соскучились. Да, конечно. Давайте. Друзья, пора нам в путь. Нас еще ребята ждут. С Новым годом! С Новым годом вас, ребят! Пусть все ваши желания исполнятся! Здравствуйте. Скажите, вы откуда приехали? Мы уфимские, из Земского района. Какие у вас красивые рисуночки. А что тебе нарисовали на щечке? Цветочки? Понравились тебе? Давай сфотографируйте. Как тебя зовут? Вставай. А где вы ходите? Куда вы ходите? В какой садик? Мы 95-я школа, 1 класс. На елке на это первый раз? Первый раз, да. Как вам понравилось? Да, красиво. Спасибо за приглашение было в школе. Билет дали. У вас особенный ребенок? Да. Как, есть ли возможность лечиться, есть ли возможность адаптироваться? Ну, лечимся, стараемся, получается. Вот в школу, получается, коррекционную отдали, так хотим сейчас как бы обычную школу попробовать отдать. А государство помогает? Государство помогает, да, получается, ну как. Пенсию получаем, лечение получаем, в реабилитационный центр ездим.
Вы к нам? Да, Вот, и проходите. С Новым годом. Подожди, не уходи. А это тебе, чтобы ты не забыла, где ты это получила. На какой елке. С Новым годом. Здравствуйте. Скажите, а кто у вас такие сильные, серьезные мужчины? Саша, Тимур и наша Анечка. Вас трое? У нас 5. Ух, какие вы молодцы. Еще старший, это супруг. Супруг, я понимаю, папа хотел спросить. А вы откуда? С Уфы. А сколько малышне? Тимурчику 2 года, Саше 3, Аня у нас 5 уже. Аня взрослая? Анечка, понравилась тебе на елке? Да. Дед Мороз не страшный? Нет. Ты тоже хочешь рассказать? Ну расскажи. Дедушка приходил? Понравилось, да? Да. Ну, хорошо, отлично. Вы ходите в сад? Нет, мы участники программы «Радость» нашего дома и в БСТ «Ради добра». Может быть, знаете Сашу, Тимура. Приемные детки, у них сейчас пока адаптация. А где живете? У нас на Школьной. Поехали. У нас частный дом. Хватает помещения. Да. Ну, потом не будет, конечно, хватать. Пока да. Папа ушел скромно. Идите к нам, пожалуйста. Это наша крестная. Тимура крестная, Наталья. Эти мы сладкие, да? Мы только недавно виделись, несколько дней назад. Да. Что я хочу вам сказать? Вы сильные женщины. Вы по-своему сильные. Вы тоже по-своему. Дай Боже вам удачи, счастья. Спасибо. Счастье, вот наше счастье, да? Счастье. Дань, вы наше счастье. Тимурчик, иди мой сладкий, иди мой мышка. Ты моя мышка. Ну все, теперь будем на машинах катать, да? И мышка, да? Мышка. Саша. Мы только вот скажи, только вот в Новом году встретились уже, да? Поздравились, да? На Рождество. Миска. Наша фея приходила к нам в гости. Снегурочка. Фея Снегурочка, да? Да, твоя, да? Как тебе мышка? Красивый. Черниковка. Да? В Черниковке мы там парк красивый делаем, знаете, на Первомайской. На Первомайской, да? Да, Знаем. погуляйте, сходите. Там И пойдем гулять. вы туда ходите, да? Да. В каком классе учишься? В 3. Ну, получается учеба? Да. Все хорошо? Да. На 5 учишься? Отличница. Да, молодцы. Спортсмен. Будьте здоровы. Спасибо. Не хочется спросить и мешать не хочется вам. Все-таки меры поддержки, Радфрич, это очень важно. Да, теперь у них можно поехать. Здесь фойе уже потише. Позвольте все-таки продублировать вопрос про меры поддержки. Ну, первое, знаете, мы наладили вот такой диалог с родителями, особенно детей. Раз в квартал я с ними встречаюсь, там проблем очень много. Начиная с решения простых административных каких-то барьеров, ну и завершая мерами соцподдержки, что им, собственно, нужно. Вот, поэтому там мы уже по итогам встреч приняли довольно много решений вот, в рамках социальной поддержки. Плюс в республике очень нуждается в большом реабилитационном центре. Мы этот реабилитационный центр обещали мамочкам сделать. Вот на данный момент мы его проектировали. Он будет на базе детского санатория в Уфе. Это будет супер современный комплекс, где вот практически для всех детей. Плюс мы такой комплекс планируем построить в Сибае для детей южных районов. Да? И вот думаем, где поставить такой центр где-то на севере, для северо-востока, северо-запада. Вот это вот большое направление. Ну и плюс вот, знаете, вот когда руководство республики само лично занимается этой проблемой, мы даем четкие, внятные сигналы главам муниципалитетов. У меня в прошлом году, вы помните, да, было несколько таких жестких объяснений с некоторыми главами муниципалитетов, которые не очень поняли, что эту проблему, и этой проблемой надо заниматься, детям этим помогать надо, родителям помогать. Вот в этом году у нас во всех муниципалитетах прошли, например, вот подобные елки, именно для детей с особенностями здоровья. Поэтому
знаете, это на самом деле для каждой семьи большая трагедия, когда ребенок болеет. Поэтому здесь внимание нужно вдвойне, втройне, может быть, даже десятерне. Так, все? Спасибо. Спасибо.